Итак, с вами снова Озеров. Снова та же компания бежит. Терминатор уже обогнал по второму разу. Сейчас посмотрим, где наши девочки. Видите, да? Все зелено, красиво. Не знаю, как насчет трансляции, но ролик мы снимем. Вон Дима на горизонте побежал. Да, это весело. Это круто. Сейчас посмотрим. Катя побежала второй круг. Отлично. Сейчас наши девочки покажутся. Наши красавицы выходят на финишную прямую. Первый круг. Что-то, Дарья Николаевна, вы медленно бежите. Вас уже Дима догоняет по второму разу. Да? Да. Вот наш терминатор. Молодец, молодец. Хорошо идет. Пошел. Девочек обогнал по второму разу. Нормально. Сейчас мы Катю дождемся. Дима, давай, мы в тебя верим. Во. Девочки, как самочувствие? Молодцы. Бачу пупсика на горизонте. Как ощущение? Прекрасно. Молодец. На миру и смерть красна. Не надо так пессимистично. В общем, сегодня у нас весело. Видите, березки распустились. Вон какие листочки красивые. Файные. Вот тут у нас пупсики разделись, разоблачились, бросили шмотки и побежали. Два круга, молодец! Мы в тебя верим. Где-то там сейчас появится терминатор. Он их явно уже по третьему разу обгоняет. Где-то должен быть. Не, вообще это чертовски интересно. Во. Дима четвертый? Третий? Молодец. Смотрите, вот ровно, слаженно, не добавляя темпа. Молодец. Чешет как танк.
Димыч пошел на 4-й круг. Молодец. Где там мои пупсики? Посмотрите, какая красота. Елочки, березки. Травка зеленеет. Солнышка нету, правда. Я между берез вижу девочек. Вон они. Дарья Николаевна, вас уже пупсик ваш обгоняет 2-й раз. Я что сделала, у меня пупсик терминатор. Да. Я любитель, понимаешь? Судя по всему, мы сегодня видим рождение Терминатора 2. Я думал, один Дима Терминатор. У нас еще один Терминатор появился. Один жидкий, один твердый. Я заметил. Молодец. Во, я ж говорю. А вот 2-й Терминатор. У нас 2 Терминатора. Главное, смотрите, как хорошо идет. Молодец, молодец. Хорошо пошел. Переходим на эту сторону опять. Девочки. Улыбочку. Вот, с улыбочкой бежим. Молодец. Все. Катюша молодец, догнала. Между прочим, Дима уже на 5-й пошел круг. Хорошо идут. Только девочки сегодня что-то медленно идут. Шибко медленно. Вот так вот. Можете посмотреть. Листочки. Красиво, да? Очень красиво. Вот елка, на которую я лазил в прошлый раз. Заметьте, оператор жив. Вот так. Так бывает. Что еще показать? Цветочков нету. Цветуечки еще не распустились. Пока только березы распустились. Вообще здесь очень красиво. Рекомендую всем. И побегать можно, и погулять. Вот там вдалеке канатная дорога. Очень живописное место. Я так предполагаю, через несколько секунд мы снова увидим Терминатора. Завершает 5-й круг. Точно. Я оказался прав. Ветер такой, что планшет вырывает из рук. Но ничего, я досниму. Смотрите, идет не сбавляя темпа. В одном ритме. Молодец. Техника. 5-й круг, да? Молодец.
Финиш, да? Дима, поделись результатом. Еще быстрее. 12:46. Все видят, да? В прошлый раз было 12:50. Молодец. Че, насколько девчонки пойдут? Вон уже вижу на горизонте. О! У нас второй терминатор вышел. Но, по-моему, 4-й круг, да? 4-й. Молодец. Че, 5-й побежишь? Конечно. Молодец. Турбоускорение. Давай, давай, мы верим. А, вон еще 2 пупсика. Я думал, сегодня медленно будет. Чтобы метра прямо. Все. Катюша идет на финишный круг. Особенно вот здесь вот на Давай, давай. Молодец. Девочки что-то отстали. Молодцы, молодцы, молодцы. Давайте, давайте, давайте. Еще ветер, наверное, мешал. ветер капец. А, можно было тоже, в принципе, у меня на телефоне, чтобы Ну так я вот скину А? тебе. памяти до хрена. Я что-то сообразил поздно. Снять-то Там видео. Можно было тоже просто камеру туда включить. Но. Ну я вовремя включил. Ага. Так, девочки, это вы 4-й закончили? 3-й? Да. В принципе, и хорош туда. Хватит, да? Все, хватит. Даша, Даша, Отлично, с То темпом, надо значит, пройти. правильно. Сейчас мы вернемся. пойду я в пупсика сфотографирую. Хотя какой пупсик? Терминатор? Сейчас должна появиться, гарантию даю. Видите, как теперь живописно снимать, да? Зелень, красиво, травка. Девочки пошли отдышаться. Ну, это тоже хорошо. Где наш пупсик? Уже язык не повернется, как в прошлый раз назвать форшмаком. Ничего, пошла. Сейчас она появится. Ну и где наша Катерина? Ясный свет. Вон она бежит. Бежит. Терминатор 2 выходит на финишную прямую. А где турбоускорение, не видим? Катюша, давай, давай. Турбо, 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 давай. Во. А кто это там на водопое? Вот, смотрите, сейчас она ускорится, я так думаю. Финиш, финиш, финиш. Давай, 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 давай. Молодец! Вот, теперь вся команда в сборе. Что мы берем интервью? Пару слов, да. Как ваши ощущения? Ой, прекрасно. Погода самая то для бега, ветерочек. Шикарно. Вам понравилось? Нам понравилось. Сегодня у нас вся компания в сборе. Прекрасно. наша. Да, у нас сегодня еще на одного члена команды больше. Как ощущения? У меня отлично. Вот это же главное. Вот Катя заулыбалась. Отлично. Ну, конечно, сегодня все в сборе. Это же просто счастье поддержка, партнеры, это очень много значит. Да.
Ну ладно, я выключаю. Помашите ручкой, да. Все, всех увидели.